Зовут меня Женя. В общем, все меня здесь знают как Женя Лохматова. Я, в общем, достаточно года 3 назад узнал, или 4, узнал, что такое Московская школа автостопа. Совершенно случайно как-то вот промелькнул. В эфире промелькнула информация про школу. И пришел я, мне понравились ребята. И как-то я решил, что я буду один из членов Московской школы автостопа. Вот. Вообще, Московская школа автостопа имени Валерия Шанина создана в 1995 году, собственно, Валерой, как бы популяризация автостопного движения в России, как открытая организация, некоммерческая. Была зарегистрирована в июне 1995 года. Сюда, в принципе, на Московскую школу автостопа может прийти каждый, кто ездил автостопом, кто там когда-то был там, когда-то давно ездил, там, хочет ездить, никогда не ездил, но ему это интересно. Интересно, но есть вообще не хочет. В общем, у нас драйвера приходят, в общем, любой может прийти. Ань, скажешь что-нибудь? Возьми. Виолетта, скажи что-нибудь. Первый раз я поехала с папой, когда мне было 5 лет. Все водители очень удивлялись, куда ты тащишь ребенка, все такое, радовались, чаще подвозили, поэтому мы поехали с ним в Крым. Вот. А потом, когда я была уже старшим, мы зимой отправились к Красному морю, но мы, правда, не доехали. Мы выехали в конце декабря через Польшу, Словакию, Венгрию, Румынию, Болгарию, Турцию. И из Турции мы вернулись, потому что мы собирались через Сирию в Иорданию, но у нас были визы, но меня, нас так замучили турки, особенно меня, что мы решили вернуться ради моей безопасности. Тем более это были зимние каникулы, как раз Новый год мы встретили в Турции, и надо было возвращаться. Папе на работу, а мне на учебу. Надо сказать, что и постоянно в той поездке, я просто знаю, предлагали выйти замуж. Замуж предлагали. Замуж она не хотела. А еще так предлагали, говорят, папе машину, дочку замуж. Я говорю, еще папа там будет где-то на машине кататься, а я сидеть черт знает где, непонятно с кем. Зовут меня Вадим, ездил я по Европе в 97 году, доехал до Барселоны, английского не знаю, приходилось мне общаться на немецком, моя напарница тоже знала только немецкий язык, и, конечно, язык жестов, как уже сказал Виолетта, это понимают в любой стране. Но могу добавить, что в Польше можно общаться на русском языке, то есть люди, которым за 30 лет и около 30, они прекрасно знают русский язык, и можно общаться на русском. В Хорватии тоже, в Словакии, русский понимаю. А потом польский сам по себе очень похож на русский, и понять даже очень несложно. Подвозили как-то больше легковые машины, хотя дальнобойщики тоже подвозили, но у них существуют некоторые трудности просто с количеством мест в машине, и поэтому не всегда они могут посадить к себе в машину. Я ездил по России практически на всем, от мотороллера «Муравей» до Линкольна. Зависит от того, открыт человек или не открыт. Может он подвезти или не может. Может, мало ли, может он инкассатор, у него там все набито деньгами, или золото везет человек, или еще что-нибудь. Были такие случаи, когда... Ему очень хотелось. Да. Садись. Для чего нужны автостопщики? Непонятно, для чего они нужны. Я точно знаю, что
трех человек я спас просто от аварии. Меня зовут Андрей. Вот, и у меня, в принципе, была такая история, когда я ехал со своим другом Костей вместе, и нас взяла машина, там была семейная пара, муж с женой ехали. И мы стали рассказывать про автостоп, про свои путешествия, про все. Вот. А жена как бы вот стала говорить, ну, ребята, ну вы понимаете, что это все хорошо, это все в Европе. Но в России-то автостопом не возят, и не берут, и не ездят. Ну дайте хоть что-нибудь, каких-то денег. Вот. Муж ей говорит, ты замолчи. И нас дальше расспрашивает. Вот, она опять, значит, мужа перебивает, говорит, ребята, ну хоть на бензин, вы понимаете, надо дать, там, по России автостопом не ездит и не возит. Муж говорит, слушай, заткнись ты, я же везу. У них начинается совет, так, турист. Нет, ну в принципе можно подвезти, хотя у туристов денег все равно нет. Нет, мы вас не повезем, до свидания. Заготовленных тем обычно как-то нет, просто разговор он сам возникает, там задаются вопросы какие-то. Вот водитель что-то спрашивает, ты у водителя что-то спрашиваешь, и водитель начинает что-то рассказывать, ты вспоминаешь какой-то случай аналогичный, что ты там ехал где-то, попадал в какую-то ситуацию тоже с какой-то машиной. Вот, рассказываешь, и завязывается разговор, вполне нормальное человеческое общение. Бывают такие машины, когда водитель просто тебя сажает, включает магнитофон на полную громкость, так что тебя не слышно, ты его не слышишь, и везет, ты спокойно там 200-300 километров едешь, слушаешь музыку, там можешь ему предложить, если есть какие-то кассеты, поставить их. Вот бывает так. Так вот каких-то особых маршрутов любимых нет, просто едешь туда, куда тебе надо. Бывает, когда ситуация, когда просто услышал про интереснейшее место, вот и хочется туда попасть, там побывать, посмотреть. У меня был очень такой веселый случай. Дело в том, что я в тот момент находился в Питере, а как раз у меня моя жена собралась что-то резко рожать мне детей. Вот. И ну я из Питера ей звоню, говорю, ну ты как там вообще, чего? Она говорит, давай приезжай быстрее, вообще меня все, я уже рожаю практически. Я говорю, ну, говорит, ну, у меня деньги были, она говорит, иди на поезд, бери билет. А там какие-то праздники, что ли, были, я что-то не помню уже, это тот год. 12 июня. Да, День независимости, потому что ребята знают, они тоже были в Питере в тот момент. Вот. Ну, хорошо, деньги были, пошел на вокзал, хотел взять билет, ну, и что-то билетов нету нифига. Предложили мне через полчаса до Твери поезд, а у меня рюкзак не собран, но на другой стороне города, и ну что, думаю, да ладно, да поеду я автостопом, поеду в ночь, ну ничего не страшно. Еще там девчонку знакомую встретил, она как узнала, что я еду, говорит, о, я, говорит, с тобой тоже поеду. Нормально, в ночь вышли, доехали, я жене отзвонился, говорю, билетов нету. Она говорит, до 12 ты должен приехать. Я говорю, так не вопрос, я же автостопом поеду. Вот, я настроился, что мне нужно ехать, что нужно доехать. Нормально приехал. Меня зовут Эрик. Вот, но в автостопе меня знают как Бирюка. Вот. И, кстати, должен сказать, что в эти дни исполняется 6 лет, как я в МША. Но я должен сказать, что это была моя первая поездка. Я, в общем-то, как это сказать, спекся, что называется. То есть я доехал до Рязани, вот там благополучно завис. Я куда-нибудь приехал на юг, полежал 3 дня на пляже. Ну, неинтересно, ну что, ну повалялся, поплескался в море.